Мы встречаемся вот ровно через год после того, как начали реализовывать федеральный проект на создание мастерских в рамках федерального проекта, национального проекта образования. Вот то, что мы достигли, описали в конкурсной документации, и наши показатели подтвердили, что действительно мы являемся мастерской года в России. Участвовало 96 образовательных организаций, 19 организаций вышли в финал. И вот наши мастерские заявили об этом и подтвердили первенство в России. Конечно, это накладывает на нас огромную ответственность, и мы вдохновлены вот этими победами. И теперь наша задача заключается в том, чтобы не остановиться на месте и продолжать развиваться. А это развитие мы предполагаем в каких направлениях? Ну, прежде всего, полностью меняется поведенческая модель и студентов, и преподавателей. Потому что ребята работают на современном высокотехнологичном оборудовании, они понимают рост своих квалификаций, уже буквально со 2-3 курса могут приступить к работе, продолжая обучаться в колледже. Кроме того, работодатели, которые видят наших студентов, они оценивают их способности и возможности и понимают, что рабочее место должно быть оборудовано не хуже того, как это оборудовано в Канском технологическом колледже. Кроме того, что мы обучаем студентов, которые обучаются на специальностях IT, мы практически обучаем IT-технологиям всех наших студентов, независимо от какую специальность они получают. Потому что уверены в том, что сегодня цифровая грамотность, цифровые технологии востребованы везде. У нас есть большие обращения работодателей, которые просят нас создать мобильное приложение для предприятий, создать веб-сайты, сопровождать эти веб-сайты. Работаем на платформе 1С, создаем программное решение для бизнеса. И даже такая мастерская, как компьютерные игры, мы понимаем, что там не только игрушки, а там развитие логического мышления студентов, будущий выпускник наш и работник любого предприятия должен этим логическим мышлением обладать. Необходимо сказать, что кроме студентов мы обучаем еще лиц предпенсионного возраста, лиц пенсионного возраста, лица, которые имеют угрозу потери работы. И большое количество человек мы обучили, 241, по направлению лиц, которые пострадали от последствий коронавирусной инфекции. В этом направлении мы дали другие компетенции этому населению, которое может приступить к работе, если он раньше работал условно в одном направлении, обладая цифровыми технологиями, может кардинально поменять свой профиль. Но и здесь даже важно и другое. Сегодня много товаров и услуг предлагаются именно в рамках цифровых услуг. И поэтому и студенты, и преподаватели, и вообще все население должно обладать вот этими способностями. Большое направление нашей работы заключается в повышении квалификации преподавателей города Канска и Канского района. И мы сейчас имеем предложение и запрос на обучение преподавателей из Ивановского промышленно-экономического колледжа. То есть благодаря информационным технологиям она создана не только Красноярский край, но и другие регионы России. Мы в рамках данных мастерских имеем мощный центр обработки данных. Это позволяет нам работать удаленно. У нас практически у каждого преподавателя есть удаленное рабочее место. И вот те необходимые условия, которые мы должны были создать для реализации дистанционных образовательных технологий, мы их создали и не потеряли ни качество обучения, не потеряли доступность к этому обучению. И, в принципе, и итоговую аттестацию, и разные виды деятельности мы обеспечили. Ну и, конечно, подтверждением наших успехов является 10 призовых мест в рамках проведенного конкурса «Молодые профессионалы». На региональный конкурс мы выставили 14 компетенций, причем 4 площадки организовали на базе нашего колледжа. Конечно, это благодаря мастерству наших преподавателей, благодаря слаженной работе нашего коллектива. Ну и, конечно, еще раз повторяю, те специалисты, которые выйдут от нас, они несут весомый вклад в развитие кадрового потенциала Красноярского края. У меня, как руководителя, сейчас стоит другая задача. Мне нужно постоянно совершенствовать механизм управления вот теми изменениями, которые происходят. Но я думаю, все нам в наших силах, и все получится.